Вітаю глядачів! Передачі стартам! Ми знову завітали до резиденції Сіті Біч Клаб з особливого приводу. Сьогодні тут відбувається головна та найяскравіша українська подія року від благодійного проекту Я дитина України. Скажите, это впервые в сети Beach Club проводится благодейный заход? Нет, конечно. Мы постоянно, регулярно проводим. Единственное, что мы не всегда делаем, это публично, но мероприятия совместно с фондом Лагомай, они, можно сказать, проходят каждый день. Скажите, вы особо чего очекуете от этого захода? Деткам хотим помочь, так же, как и все причины, по которым все здесь собрались, это помочь деткам, отправить их в детский лагерь. Ну, на сьогоднішній день Україна переживає не самі найкращі часи, і кожен з нас може зробити внести маленьку часточку якогось добра. Якоїсь підтримки, і до нас звернувся благодійний фонд Благомай. Вони вирішили зібрати кошти для сиріт. Вони відправляють діток відпочивати. І ми дуже вдячні, що всі, хто долучився до цього заходу, і не є байдужим до дітей сиріт. В данном проекте у нас цель собрать пожертвования и отправить детей на оздоровление в Николаевскую область, в детский лагерь Артековец, который согласился принять их. Конечно, не бесплатно, но в любом случае они проведут там большее количество дней, чем все остальные дети. И ради этого мы сделали это мероприятие. Метою організаторів проекту було зібрати кошти, а саме 172 тисячі гривень для дітей-сиріт з центру Смарагдове міста, що в Донецькій області, і надати їм можливість оздоровитися в дитячому таборі Артеківець. Рамі вечора відбувся міні-аукціон фотокартин від фотографа Катерини Крючкової з відомими артистами, виконавцями, публічними особами та телеведучими. Амадор рада тебе знову зустріти всі взаємно. Цього разу будешь просто чи так, ну как не отдыхать я пришел того чтобы поддержать эту прекрасную, эту прекрасную это прекрасное мероприятие это есть эти вещи клапы для того чтобы поддержать наши дети украинцы украинка того чтобы э, дать им надежду что все таки есть люди которые могут помочь которые могут э, могут стараться того чтобы их дальнейшая жизнь сложилась как должно сложиться у нормального украинского детки Скажи, пожалуйста, а ты особо как к этому спрятался, организаторами? Ну, во-первых, а, во я сошел, я купил билет за 100 гривен, как положено. А, в дальнейшем я хочу посмотреть, может, куплю какую-то картинку, которая там есть, я еще не, просто не, не посмотрел. Ну, если нет, ничего не понравится, могу просто как бы внести какую-то сумму, которую у меня сейчас есть, для того, чтобы поддержать наши украинские дети. Перед вами, друзья мои, в кстати, друзья, все, что вы видите, все платья находятся в продаже. Их можно приобрести. 30% от стоимости каждого наряда пойдет сегодня тоже в помощь деткам. Особливою прикрасою заходу стала презентація нової колекції суконь в українському стилі від Оксани Полонець, яку представили чарівні леді шоу-бізнесу, культури та мистецтва, серед яких Анжеліка Рудницька, Ольга Сумська, Наталка Карпо, Марина Одольська, Наталія Турбіна, Ліка Співаковська та інші публічні особистості. I, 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 beginning... Диана Шварц. Ее портрет сегодня приобрели за 35 тысяч гривен, которые пошли в фонд

а потом смотрю, висит вот это белое платье. Я в нем же делала фотосессию. Оно меня ждет, и я думаю, что я его... Как истинная женщина, все-таки она меня дождется. Это тоже украшение Оксаны Полонец. Она очень талантливый дизайнер, да, и потрясающие вещи, народные, украинские. И вот даже, видите, это платье, оно может быть и в народном стиле, со соответствующими аксессуарами, и просто вечернее платье. Ведучими вечора були Андрій Джеджула та Кіра Криленко. Проект Я, дитина України, спрямований на підняття патріотичного духу та залучення дітей і дорослих до української культури. І атмосфера заходу цьому сприяла. Був проведений дитячий показ вишиванок, родзинками якого стали моделі конкурсу Міні Міс Україна. Здрастуйте, дівчатка. Давайте знайомитись. Мене звати Жанна. Ви? Мене звати Даша. Мене звати Катя. Мене звати Теж Катя. Це чудово. Мені сказали, що ви в цьому році будете представляти Україну на новій хвилі. Так Так. розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь, як готуєтесь? Хто перший буде говорити? Знаєте, я давай. Ну ми взагалі готуємося дуже багато. Ми ну, взагалі, ми на відборі на нову хвилю. Взагалі думали, що ми не пройдемо, але коли сказали, що ми пройдемо, то ми вау! Ми. Кожен день співаємо, танцюємо, займаємося акторською майстерністю, щоб гарно виглядати на сцені. І ми сподіваємося, що все буде добре, і ми гарно представимо на нашу країну. Можливість переконатися, що український стиль також є модним, вишуканим та яскравим. благодійний проект підтримало чимало українських співаків та музичних колективів. Дружим знаком. Просто стараюсь каким-либо образом всегда что-то поддерживать. Где-то финансово, где-то своим временем, где-то своим выступлением присутствием. Я знаю, вы довольно это, часто поддерживаете Я заходы. Как найти час на творчество? Это зависит от проверенных людей, действительно ли эти люди занимаются тем делом, которое они позиционируют. И это зависит от возможности моей физической, быть в данный момент здесь и ну, в частном. В данном случае всегда артист, выходящий на сцену, он привлекает внимание всех, кто каким-либо образом знает его творчество, говоря какие-то слова. Не всегда заумные, а просто иногда душевные от своего сердца, все, от, от да, то, да, что да, он да, чувствует, да, он да, заставляет да, еще, да, еще 10 человек задуматься да, о том, да, что, да, что нужно сделать для того, чтобы да, жизнь да, каждого да, украинца да, стала лучше. И не а тем более, а, а, когда речь идет о детишках, ну, здесь уже бесспорно надо. Сегодня очень много детей. С помощью этой песни мы бы хотели сказать, что создавайте украинские семьи, плодитесь, Размножайтесь, любите Украину и также участвуйте в благотворительности. Киев Электро, я знаю, у вас сейчас очень активная творческая деятельность, и вы нашли время прийти на это мероприятие. Что мотивировало? Ну, во-первых, нас мотивировало только то, что мы не против благотворительности, а только за. Тем более, наша песня «Восстание на василия это гимн новоукраинской семьи. И э, этой же песней мы говорим этим а, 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 деткам, которые… Всем, да, плодиться. А, ну, не деткам, да. Ну, не только, они же скоро вырастут, идут в школу, потом в институт, а потом уже и замуж, как когда-то в Пальмирах. То есть создавать семьи, возрождать новую украинскую нацию, плодиться, плодиться, размножаться, то есть, ну... Вот песня именно об этом, то есть вы с на веселье. Размножайтесь, плодитесь, плодитесь, плодитесь как плодитесь. Еще можно татуировки делать. Да. да, расскажите про свои татуировки. Ой, Знаю, Пальмира любите. Так. Мой напарник Вейл, вот в том числе, а посмотрите, одна. он весь Он родился, уже был с А Ну вот пару слов, как началась любовь к татуировкам. Говорят, нужно что первую татуировку сделать, а потом уже как-то они уже сами появляются. Дело в том, что мне просто очень нравятся татуированные мужчины. Я в восхищении. Плюс меня очень. В том числе мне очень нравятся мужчины, которые не боятся выделяться среди всех остальных. Почему бы нет? Очень часто люди говорят, что Мол, татуировка это слабость и проблемы с головой. Ну пусть что будет человек? слабость, пусть проблемы. Ну нам нравится, поэтому мы агитируем за татуировку. Это своего рода самовыражение, То есть, ну потому что многие бьют, многие как-то программируют себя э, на какое-то там последующее э, будущее, да. То есть, ну, это, это те же самые это рисунки на теле, это то есть заложена уже программа. Вот, ну, много кто не умеет выбирать себе татуировки, поэтому бьют так называемые портаки. Поэтому не бейте портаки, бейте нормальные татухи. С вами была передача Стартайм. Это, как всегда, новости про неособливіші события и их участников. До скорой встречи!